Все, есть такое дело. Так, это вот сюда. Инструкцию. Давай. Так. Ну, теперь вот это вот. У тебя мест не хватает, а так бы, конечно. Да, хорошо. Страховочку.
сложили подкосы, у подкосов контур подкоса открываем. И здесь то же самое. Открываем контур подкоса. Дальше все это подсовываем внутрь. Здесь сделаем так. Так, это зеркало и вместо датчика уровня топлива. Снимаем, снимаем. Так, и одеваем. Одеваем. Ну, конечно, двумя руками удобней, чем одной. Ну, не смертельно. Так. Есть. Раз. И закрутили. Шею контур. Так, есть такое дело. Ну, теперь пошли самое интересное. Как собрать под крыло. Крыло держится вот на таких вот шпильках. Вынимаем шпильку. Кладем. Смотрим, что будет дальше.
них фиксаторы. Раз. И два. Так. И с той стороны тоже два фиксатора. Здесь и два. Опа, есть такой. Так, теперь что мы делаем? Теперь привод леронов. Понимаем фиксатор. Надеваем привод. На руку, конечно, не подарок. Привод в деле застегнули. Так, теперь здесь привод. Так, сейчас он не удастся нам его деть, потому что мешать будет струбцина. Струбцину надо снять. Струбцина. Упала. Ну, я говорю, одной рукой, конечно, не очень. Поднимем гаечку, все это соберем и прихватим. Вот, когда крыло одеваешь, все скользит на этих лапах, и крыло по земле не волочится. Струбцину давай. В дырочку. Все должно попасть в дырочку. Все попало в дырочку. И фиксатор. Все. Снимаем вторую струбцину. Вырезаем примерно под размер. Сейчас мы ее там прихватим. Так она у нас уже немножко поюзана и покоцана. На скорость не влияет. Так. И зажимается, ну вот, как в ручках. Раз. Вот так вот примерно. И последняя.
последняя. Вот здесь. Вот и все, что хотели получить. Эти все крутятся, вертятся. Это, конечно, связано с колесом.